Всем привет, меня зовут Аслан. Сегодня я расскажу вам о том, как поднялся на пик Букреева, высота которого 3010 метров над уровнем моря. День мой начался в 4 утра с заваривания чая на завтрак и для термоса. В горах без горячего освежающего чая никуда. После прогулки с собакой я погрузил в машину свой рюкзак, заполненный всем необходимым, от запасных носков и футболки до маленькой аптечки и еды. Вообще вещей советую брать по минимуму, только самое нужное. В гору подниматься и так нелегко, а с дополнительными килограммами на спине еще тяжелее. Выезжать и начинать подъем советую с утра пораньше. Так можно сходить туда и обратно при свете солнца. Вдобавок можно полюбоваться на утренний, пустой и тихий город. Я, кстати, на пик пошел не один, одному ходить опасно. Со мной пошли мои друзья, два брата, Тимерлан и Дамерлан. Подъем на пик Букреева мы решили начать через Бутаковское ущелье. Мне эта тропа показалась короче и, судя по описанию, живописнее. Так оно и оказалось. Перейдя через ручей, мы увидели поворот налево, откуда начинается подъем на перевал Лесной. Советую не торопиться и подниматься траверсом. Маршрут довольно затяжной, поэтому важно правильно распределить силы на подъем и спуск. С перевала мы ушли направо и продолжали двигаться вверх по гребню через лес. По пути открываются просто сумасшедшие виды на горы, южную столицу, бесконечные зеленые поля и равнины. Подъем был нелегким, признаюсь честно. Немного отвык я от трекинга в горах. Последний раз поднимался куда-либо в конце лета 2019 года, но эти прекрасные пейзажи точно стоили моих усилий. Спустя час пути вы выйдете на поляну, после которой будет скальный участок. Это мыс Надежды. Преодолев каменистый отрезок, вы подберетесь к подножью пика, откуда начинается резкий подъем вверх. В среднем путь по нему занимает около часа. Добравшись до пика, минут 10 нам потребовалось просто на то, чтобы осмотреться вокруг и вобрать в себя всю красоту и величие гор, ну и переодеться в сухое тоже. Пик Букреева носит название в честь знаменитого казахстанского альпиниста Анатолия Букреева, покорившего 11 из 14 восьмитысячников мира. Погиб альпинист под лавиной во время восхождения на 12-ю вершину, Анапурну. Высота этой вершины составляет 8091 метр над уровнем моря. Букреев считается одним из сильнейших альпинистов своего времени, так как совершал восхождение на высочайшие и сложнейшие вершины в скоростном темпе и без дополнительного кислорода. С пика открывается отличный вид на мой любимый город Алмату. А если повернуться направо, то можно увидеть Капчагай. Вот он, виднеется вдалеке. Я очень люблю ходить в горы, хоть и делаю это очень редко в последнее время. Тем не менее, каждый раз высота, горный воздух и тишина просто опьяняют мой разум. Может быть, это дает мне чувство выполненного долга или просто дань моему любопытству, чтобы узнать, что там наверху. Может, я просто хочу насладиться нетронутой фауной, хочу найти немного покоя от неспокойного мира, который остался пары тысяч метров ниже. Здесь я процитирую самого Анатолия Букреева. Честно говоря, я не помню, чтобы испытывал страх в горах. Наоборот, я чувствую себя как птица, которая перед полетом расправляет крылья. Я всей душой ощущаю свободу, которую дарит людям высота. Но стоит мне спуститься вниз, к жизни на равнине, как тяжесть окружающего мира вновь опускается мне на плечи. Любоваться в горах можно всем, от насекомых и цветов до горных вершин. Но вот чем точно не хочется любоваться, так это остатками жизнедеятельности людей.
Ребят, давайте не будем свиньями и перестанем оставлять мусор или рисунки на природе. Пробыв на пике чуть больше часа, мы начали наш неторопливый спуск вниз. Любой, кто ходит по горам, точно скажет, что спуск зачастую гораздо сложнее и длительнее по ощущениям, чем подъем. Во время спуска надо соблюдать правила безопасности вдвойне сильней, ведь поскользнуться или споткнуться можно очень легко. Иногда можно просто идти и любоваться красотой, мимо которой проходишь, стремясь вниз, к любимому городу, городу яблоневых зорь, городу малиновых закатов и медовых рассветов. Еще немного о самом пике. До 2007 года пик носил название Пионерский. Переименование состоялось на 10-ю годовщину гибели альпиниста. В том же году на вершине были установлены памятные таблички, именная и с молитвой, а также колокол, ударив в который каждый может почтить память Анатолия. Насколько мне известно, до пика можно добраться 3 путями. Мне очень понравилась тропа, которую выбрали мы, ведь безусловно главная особенность этой тропы – потрясающие пейзажи от густого леса до скал. Кстати, в самом начале Бутаковского ущелья есть несколько склонов с вырубленными деревьями, очень много пеньков. Возможно, это срубили сухие и старые ели, чтобы избежать пожара, но я этого точно не знаю. По возвращении к машине, все, что хочется сделать, это уже поскорее добраться до дома, обнять родных и принять хороший душ. Ну и поспать, конечно. Ходить в горы – это хорошо, но и восстанавливать силы после тоже нужно уметь. Берегите себя и свое здоровье, ребят. Походы к горным вершинам не для каждого, и это очень важно понимать и здраво оценивать свои силы. А на этом все. Всем пока. Всем добра, с вами был Аслан.